Было 12 разбойников, жил Кудеяр атаман. Много разбойники пролили крови честных христиан. Много богатства награбили, жили в дремучем лесу. Сам Кудеяр из-под Киева выкрал девицу красу. Днем с полюбовницей тешился, ночью набеги творил. Вдруг у разбойника лютого совесть Господь пробудил. Он отлетел опротивни, пьянство, убийство, грабеж. Тени убитых являются, целая рать не сочтешь. Долго боролся, противился Господу зверь человек. Голову снес по любовь. И Исаула засек. Совесть злодея осилила, шайку свою распустил, раздал на церкви имущество, нож под ракитой зарыл. Господу Богу помолиться, под навесом старейшего дуба в трущобе лесной. Денно и ночно Всевышнего молит грехи отпусти. Тело предай истязанию, дай только душу спасти. Жалился Бог и к спасению химнику путь указал, старцу в молитвенном бдении некий угодник предстал. Рек, и без Божьего промысла выбрал ты дуб вековой, тем же ножом, что разбойничал, срежь его той же рукой. Будет работа великая, будет награда за труд. Только что рухнется дерево, цепи греха упадут. Господу Богу помолиться, страшилище, дуб три обхвата кругом. Стал на работу с молитвою, режет булатным ножом, режет упругое дерево, Господу славу поет. Годы идут, подвигается, медленно дело вперед. Что с великаном поделает хилый больной человек? Нужны тут силы железные, нужен не старческий век.
сердце сомнение крадется, режет и слышит слова. Эй, старина, что ты делаешь? Перекрестился сперва. Глянул и пана Глуховского видит на борзом коне. Пана богатого знатного, первого в той стороне. Много жестокого, страшного старец о пане слыхал. И в поучении грешнику тайну свою рассказал. Пан усмехнулся: спасения я уж не чаю давно. В мире я чту только женщину, золото, честь и вино. Жить надо старче, по-моему, сколько холопов гублю. Мучу, пытаю и вешаю, а поглядел бы, как сплю. Чудо с отшельником сталося, бешеный гнев ощутил. Бросился к пану Глуховскому, нож ему в сердце вонзил. Только что пан окровавленный пал головой на седло. Рухнуло древо громадное. Эхо весь лес потрясло. Рухнуло древо, скатилося сынок о бремя грехов. Господу Богу помолимся, милуй нас темных рабов. Господу Богу.